Привет, с вами я, мистер Алекс. И как это мое первое видео, сегодня я построю электронный камин, чтобы украсить вашу игру в Майнкрафте. Вы можете построить его в своем механическом доме или похвастаться механизмом перед друзьями. Ну что ж, давайте начнем. Для электронного камина нам понадобится кирпичи, кирпичные ступени, раздатчик, липкие поршни, камень нижнего мира, красный камень или редстоун, рычаг, наблюдатель и поршни обычные. Так, давайте мы отдалимся от нашего сундука, он будет мешать. Так, ставим в 2 блока вверх кирпичи. Отступаем 2 блока. Ой, это 3 было, это много, извините. Вот так. Вот такие 2 колонны у нас получаются. Теперь на эти колонны мы ставим кирпичные ступени. Вот таким образом. Ну, обычным образом, как стульчики. Ну и просто с этими стульчиками или с обычными кирпичными ступенями мы подсоединяем 2 кирпича сверху. Ну, как камин получается форма. Теперь верхнюю часть нашего камина, стенки мы закрываем кирпичами, а снизу 2 раздатчика ставим. Вот так, чтобы вы увидели. Вот такой камин. Теперь прорываем нашу землю до бедрока и ставим липкие поршни. Вот так. Видели? До бедрока. И ставим на них камень нижнего мира. Ну или вы будете в бесконечном, там прорвете 2 блока. Вот. И на них камень нижнего мира. Ну, чтобы один блок отставал, когда мы нажмем на рычаг, чтобы наш камень нижнего мира высунулся вперед и раздатчик подал огонь. Ну что ж, давайте продолжим. За нашими раздатчиками, извините, я ненужную ямку прокопал. Мы прокапываем землю тоже до... Извините, сейчас заделаем. Просто у меня не получилось чуть-чуть. Прорываем до наших поршней. Теперь проводим их вот так. 2 блока редстоуна. И вот такие ступеньки из земли. Теперь проводим их дальше. И вот тут вырываем такую ямку. Да ё-моё, извините. Сейчас мы заделаем это, что мне не получается с управлением. И вот так проводим до нашего кирпичной колонны. Ставим рычаг, активируем. Видите, наш редстоун срабатывает и подает сигнал на поршни, которые выдвигают вверх камень нижнего мира. Ну что ж, давайте задвинем. Тут, смотрите, мы ставим сейчас наблюдатели. Сейчас я поставлю. Мне просто так удобнее, чтобы упиралось об что-то. Вот так. Нет, не вверх. Вот. Нет. Тут усилия надо. Вот, все, вот так оно должно стоять. И к первому нашему наблюдателю подсоединяем второй, только не кверху. Терпение нужно. Ну ладно, ребята. Тут мы ставим кирпичи или другой материал, который вам захочется. И ставим на них обычные поршни. Ну и что ж. И последняя наша капля. Мы бамс, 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 бамс. Присоединяем редстоун от этих 2 поршней. И давайте посмотрим, что же будет. Бум-бум. Да, ничего не будет. Видите?
ничего не произошло. Но поэтому... Ой, ребята, я кое-что забыл. Нам нужно 2 зажигалки. Мы сюда одну и сюда одну зажигалочку. Извините. Я такое иногда забываю. И давайте же посмотрим на наш электронный камин. 1, 2, 3, бумс. Видите, все, механизм работает. Давайте я объясню, как это все работает. Смотрите, когда вы нажимаете на рычаг, Redstone подает сигнал вот этим 2 поршням, которые отодвигают вверх камень нижнего мира. Также срабатывает сигнал у этих 2 поршней, которые проведены к вот этой Redstone схеме. Поршни как бы... не знаю, подают сигнал наблюдателям, а наблюдатели подают сигнал раздатчикам, а раздатчики уже раздают огонь. Давайте еще раз посмотрим на этот механизм. Видите? Оно с такой задержкой будет. Вот. Не знаю, на секундочку, там, на миллисекундочку. Ну вот, видите? Идеальный механизм, чтобы построить его в своем механическом доме. Ну... Если для вас эта схема, конечно, тяжелая, вы можете останавливать видео и просто строить в Майнкрафте всю эту схему. Ну, я думаю, что эта схема самая легкая из электронных каминов. Есть и потяжелее. Ну что ж, с вами был мистер Алекс. Уже ночь. Долго мы продлили с вами процесс. Ну что ж, с вами был мистер Алекс. Если вам понравилась идея с электронным камином, то ставьте лайк, подписывайтесь. Также оставляйте свои комментарии, ставьте дизлайки. Все ваши требования я учту, чтобы новые видео выходили лучше и класснее. Ну что ж, с вами был мистер Алекс. Всем удачи и всем пока.